Не може. Чому? Ну тому що їй вже ніхто не вірить. Тобто політичні реклами ніхто не вірить. Там повсякденні, звичайні споживчі речі тут, звичайно. Це ні, не може. От в мене зараз взагалі ніякого вибору немає, тому ніякі там... Те, що пропонують, мені ніяк не допомагає. Ні. Чому? Тому що взагалі політика це не мій вибір. А щодо політичної реклами, чи може вона на вас вплинути при виборі? Не може. Знаєте, чому не може? Тому що е, кожна здравомисляча людина, е, будь-то яка умоабарашительна реклама, не може просто посприяти на людську, е, я би сказав, свідомість. Чому? Тому що людина, коли вірить в себе, в свої сили, вона не піддається рекламі і не піддається ніяким спокусам, типу, Зарплата мільйон доларів. Я тобі обіцяю, що повернемо реально. Е, там, ну, не будемо зараз даватися в ці в рекламні там, лозунги, але я хочу сказати, що саме колір вирішує. Колір реально, колір реально вирішує психологічно. Свідомо, реально колір. Якщо це партія, будемо казати, да, червоні, сині, там, зелені, то реально зелені, хочеться, да, щоб зелені йшли там, бо це рух, це життя. Ось, тому... Ні. To, ker meni je svoja domnova. все, что есть, выставляется на, на продажу и является товаром. Просто товары бывают разные. Бывают товары, так сказать, мыло, бывает, так сказать, машина, а бывает политик. Он продает себя, так сказать. Дело в том, что, что такое реклама. Реклама по определению, да, это платная форма распространения коммерчески важной информации, да. Значит, соответственно, любая коммерчески важная информация, вы понимаете, что когда вкладываются деньги, значит, вкладываются для того, чтобы каким-то образом получить прибыль, в данном случае, так как уровень риска политической деятельности очень высокий, это значит, что, соответственно, рентабельность, которая ожидается, и прибыль, которая закладывается, соответственно, прибыль, которая ожидается, она зашкалит, то есть она там за тысячу, за две тысячи процентов, да, то есть в противном случае бы все вкладывались там в продажу помидор, там, мыло, там, или в кон конечно, конечно, или в простейшем варианте вот, машин, которые здесь проезжают, да, поэтому никакой рекламе я не верю. Я единственное верю, когда я вижу кандидата, который он работает в течение вот всего срока от между выборами, вот когда он приходит на моем участке, когда он занимается тем, что он борется с незаконной застройкой, когда он борется за то, что чтобы дороги были заасфальтированы, да, для того, чтобы, так сказать, не было каких-то там беспределов, да, для того, чтобы не строились, так сказать, незаконные палатки там строились торговые и так далее, когда, когда они, чтобы не изымались детские площадки и так далее. Вот это и э, есть реклама. Более того, я вам больше скажу, чем больше, чем больше я знакомлюсь с Марком, тем больше я верю в Библию. А в Библии сказано не по словам, а по делам его. Я про политику вообще абсолютно даже ну, не задумываюсь, потому что я даже, если честно, не хочу идти на выборы. Абсолютно. А чем о чем У меня просто насчет этого свои есть убеждения насчет политики. Вот, поэтому, честно, это...